сейчас выпуска, у меня все удалилось. В смысле, как удалилось? Я не знаю. Что, вообще ничего нет? Вообще. Ой, бездельники. Что делать? Вы смотрите информационную программу «Бесконечные новости». Меня зовут Алина Кожухова. Чтобы не пропускать новые выпуски шоу, следите за нами ВКонтакте и на Ютубе. И вот главная новость этого выпуска. Сегодня у нас в гостях российский сценарист, писатель, журналист, режиссер и актер кино и дубляжей Сергей Чихачев. Здравствуйте. Здравствуйте, всем добрый день. Что вы мечтали в детстве? Сбылась ли ваша мечта? В детстве я мечтал о многом, о том, о чем мне мечтают все, по-моему, мальчишки. И у меня все мои мечты, надо сказать, сбылись. Я их, по-моему, все реализовал. Я мечтал ездить на мотоцикле, и я езжу на мотоцикле вот 20 лет подряд. Я мечтал водить грузовики, и я водил грузовики. Я мечтал порулить самолетом, поуправлять им, и я поуправлял самолетом. Мечтал нырнуть глубоко под воду, и я много лет нырял глубоко под воду. Самое глубокое мое погружение – это 150 метров. Технический дайвинг. Так что, слушайте, по-моему, все мои мечты сбылись. Никаких не сбывшихся, по-моему, не осталось. Профессию актера я не выбирал прям сознательно. Она выбралась сама. Как-то я к ней так получилось, что пришел. И она мне очень нравится. Профессия актера хороша тем, что ты, если говорить, например, об озвучении, можешь прожить 1, 2, 3 чужие жизни за один день. Вот сколько ты за день озвучиваешь персонажей, сколько ты маленьких кусочков проживаешь. И это прям невероятно интересно. А потом выходишь и живешь своей. Что вы хотите пожелать? И какие советы дадите нашей команде киностудии? Я поздравляю киностудию Morgan Film с 15-летием. И я желаю вам и передачи «Бесконечные новости», и всем, кто смотрит, и всем, кто делает. Аккумулируйте ваши мечты, пока вы дети. Прям запоминайте, что вам хочется. Потому что, когда вы станете взрослыми, это то, что вы будете реализовывать. Это то, что вам будет охота делать, и у вас будет возможность, скорее всего, это сделать. Запоминайте свои мечты, идите к ним, реализовывайте их. Вы от этого получите большое удовольствие. Расскажите про участие в театре, кино, дубляжи. Какие роли запомнились больше всего? У меня довольно много ролей в озвучении, только фильмов порядка 600, игр компьютерных больше 1000, я перестал их потом считать. Роль, которая запомнилась больше всего в озвучении, это «Капитан Хэддок». Был такой полнометражный мультфильм Стивена Спилберга про Тинтина, приключения Тинтина, тайна единорога. Я там играл капитана Хэддока, озвучивал его на русском языке. Он мне очень дорог, очень близок, и я всегда эту роль вспоминаю прям как любимую из тех, которые озвучивал. А в компьютерных играх, я надеюсь, вы в них играете,
Ну, например, мне очень дорог, есть такой кровавый барон Филипп Стенгер в игре «Ведьмак 3». Эта роль такая, она не главная в игре, но она довольно большая. И я прям с ним как-то сроднился, что ли, сжился. Он мне очень дорог, как человек, как персонаж. Спасибо вам за такое интересное интервью. До свидания. Всего вам самого доброго. До свидания. Наша команда подготовила для участия в всемирном конкурсе «Смотри, это Россия» ролик, в котором рассказывалось про науку Королёв и передали привет. Вас приветствует команда шоу «Бесконечные новости». Мы передаем привет Республике Саха-Якутия. Друзья, город по праву считается центром российской космонавтики. Здесь расположены головные предприятия российской космической отрасли, знаменитый Центр управления полетами и ракетно-космической корпорации «Энергия» имени меня. Город носит имя великого ученого-академика Сергея Павловича Королёва, который много сделал для развития отечественной космонавтики и города, в котором жил и работал. 12 апреля 2001 года, в день космонавтики, президент России Владимир Владимирович Путин подписал указ о присвоении Королёву статуса Наукограда Российской Федерации. Чтоб космические дали полетели корабли, в твоих цехах мой город славный ракетостроение вели. В КБ «Химмаш» уже детально текло решение идей. Под строгим техника внимания проверка шла двигателей. А в цепи строгими рядами на главном зеркале столов расположились орбитальных глаза и уши челноков. Сегодня Наукоград Королёв – крупнейший научно-производительный центр Московской области, один из наиболее динамично развивающихся городов Подмосковья и признанная космическая столица. В Наукограде живет большое число известных ученых, в том числе академики, доктора, кандидаты наук. По уровню образования населения город Королёв занимает одно из первых мест в России – 67% жителей имеют высшее образование России. Гуляя по городу, обратите внимание на памятник первому искусственному спутнику нашей планеты на проспекте Космонавтов. Также можно посмотреть мемориал воинам, погибшим в Великой Отечественной войне. Обязательно выделите время для посещения Королевского исторического музея. Среди его экспонатов макеты авиационной техники автомобиля периода Великой Отечественной войны, макеты боевых ракет, артиллерийские орудия, различные исторические фотографии и документы. Также в городе работает Королевский драматический театр, где ставятся преимущества европейская драматургия и русская классика. Любительский театр, на сцене которого можно посмотреть детскую сказку или философию, на драматическую пьесу «Театр юного зрителя». Вот такая видеооткрытка у нас получилась. Команды шоу «Бесконечные новости» ждут Республику Саха-Якутия к нам в Наукоград Королёв. Корреспондентка Мирослава Пилипенко и руководитель Александр Мазаев побывал на кинофильме «Либерея. Охота за сокровищами», где взяли интервью у создателя фильма, гостей мероприятий, и наш руководитель принял участие в пресс-конференции по поводу участия в фильме. Смотрим. Здравствуйте! Сейчас мы находимся на показе фильма «Либерия. Охотники за сокровищами», где картину представляют сами создатели. Продюсер, оператор и актеры картины. Расскажите об этом мероприятии. Мы проводим ежемесячно по одному показу в культурно-религиозном центре горских евреев. Мы приглашаем
людей из числа создателей фильма. Это у нас приходят режиссеры, актеры, продюсеры, операторы. Зрители наши общаются с ними после фильма, задают вопросы, и все очень торжественно, все очень весело проходит. Спасибо. Наступает Новый год, и все дарят друг другу подарки. И исполняются желания. Что вы можете пожелать нашим зрителям, и что вы можете подарить своим товарищам? Зрителям пожелаю приятного просмотра, если данная ситуация проявится. Да, мероприятие идет. Приятного просмотра, и я думаю, в конце у нас будет приятное общение с участниками съемки процесса, съемочной группы. Интересно будет узнать, как проводилось это все мероприятие, съемки имеются. Ну и задавать интересные вопросы. А что подарю друзьям и товарищам, это секрет, потому что они посмотрят и узнают. Это уже будет не подарок. Сюрприз испортится. Хорошо, спасибо вам за интервью. Наступает Новый год, все дарят друг другу подарки, исполняют желания. Что вы можете пожелать нашим зрителям? Чудес, хороших чудес, мира и здоровья. Спасибо вам за интервью. Здравствуйте, расскажите нам про мероприятие. Мероприятие прошло очень хорошо. Мне очень понравилось, как организовали его. То, что посмотрели все фильм, общались с режиссером, то есть отвечали на вопросы зрителей. Были очень интересные вопросы. Удалось рассказать, что у нас есть своя киностудия, и я как учитель истории заинтересован в таких проектах и стараюсь, чтобы их было больше, и их увидело больше детей. Спасибо. Мероприятие прошло отлично. Мирослава Пилипенко, Александр Мазаев для шоу «Бесконечные новости». В школе проходят разговоры о важном. Давайте посмотрим репортаж. В российских школах стартовали уроки «Разговоры о важном». В новом учебном году во всех школах и колледжах страны ввели цикл внеурочных занятий «Разговоры о важном». Их цель – нравственно-патриотическое воспитание детей, знакомство с традициями, историей и культурой России. «Разговоры о важном» проходят каждый понедельник первым уроком. Перед этим состоится церемония поднятия государственного флага и исполнения гимна. Назовите самые распространенные символы современной России. Гимн. Флаг. Герб. Это занятие позволяет настроить диалог между взрослым и ребенком. Зачем это надо вообще? Чтобы дети не боялись задавать определенные вопросы и получать на них ответы. Сейчас очень много волнующих тем, которые, соответственно, беспокоят детей. И, к сожалению, в школах до появления этого предмета отсутствовал предмет, где дети могут именно пообщаться со взрослыми, со специалистом, классным руководителем на эти самые темы. Назовите здания, которые украшены гербом или флагом с изображением герба Российской Федерации в вашем городе. Городская администрация. Дворец правосудия. Отдел полиции. Уроки будут проходить в формате доверительной беседы о таких вещах, как дружба, семья, чувства, которые испытывает ребенок в той или иной ситуации. Занятия адаптированы для школьников в разных классах. Каждая тема будет сопровождаться видеороликом, презентованными материалами и интерактивными заданиями. В каких случаях исполняется гимн на Российской Федерации? На школьных мероприятиях. На спортивных соревнованиях во время вручения наград победителям. Подобные занятия могут помочь раскрыться ребенку, потому что многие и не знают о том, что есть такие платформы, которые помогают детям раскрыться. Мирослава Пилипенко для шоу «Бесконечные новости». А на этом у нас все. С вами была Алина Кожухова. Подписывайтесь на наш канал и увидимся на канале Моргенфильм в это же время. Пока-пока!